Матеріально-технічна база Христищенської амбулаторії сімейної медицини поповнилася новою стоматологічною установкою. Її медичному закладу передав голова Харківської обласної ради Сергій Чорнов, який нещодавно із робочою поїздкою побував у Красноградському районі. Відтепер мешканці села Христища та навколишніх сіл матимуть змогу на місці отримувати більший перелік стоматологічних послуг, як зазначив лікар-стоматолог Сергій Хруст. Нове обладнання відповідає усім вимогам сучасної стоматології. Сергій Чорнов цього ж дня провів особистий прийом громадян. На зустріч із головою обласної ради прийшли і звичайні мешканці зі своїми проблемами, і представники соціальної сфери села. Говорили про особисті проблеми, зокрема, працевлаштування, надання матеріальної допомоги на лікування, а також придбання обладнання для місцевої бібліотеки та будинку культури. Сергій Чернов підсумував свій візит на Красноградщину та відповів на запитання представників регіональних засобів масової інформації. по поводу стоматологической установки в Христищах. Сколько это стоило? За какие деньги это было куплено? И какая ситуация была в Христищах до этого? Ну, в Хрестище стоматологический кабинет вообще отсутствовал. И все, кто здесь живут, а село очень большое, в нем проживает более тысячи человек, а в сельском совете порядка 1600 человек вынуждены были ехать за 20, более чем 20 километров в районный центр. Это дорого, это неудобно, это не каждый может, тем более люди в преклонном возрасте. Поэтому, конечно же, теперь будет удобно. Самое главное, здесь есть врач, который будет принимать несколько дней в неделю. Это современнейшая установка. Это уже не первый пример. Мы открыли такой кабинет в прошлом году в Песчанке. Краснорадского района, вот сейчас в Крестыще, и эту работу будем продолжать. Это довольно дорогостоящее оборудование, стоимость такого кресла ну, порядка и оборудования всего в комплексе порядка до 200 тысяч гривен, но в сельской местности это ну, необходимость. Как бы, альтернативы просто нет. И еще один вопрос: сегодня мы провели прием граждан, люди обращались там. Кому-то не хватает какой-то установки, кому-то бильярда, вот, что что-то будет сделано, получат они то, что хотят. Но ну, нужно как бы просто проникнуться этими проблемами и э, понимать, что этим людям нужна помощь. Им э, нужно помогать. Поэтому я уверен, что ну, на 100% нет, но на 80% вопросы, которые сегодня были на приеме, я точно решил в ближайшие годы.